Народний депутат України Семен Семенченко повідомляє, бойовики перекрили трасу між Дебальцевим і Артемівськом. Відрізавши Дебальцеве. Про це народний депутат від самопомочі написав у своїй сторінці у Фейсбуці. Я цитую: тривають бої в районі Логвинового на трасі Дебальцеве-Артемівськ. Противник таки зумів підтягнути свої резерви з обох сторін є втрати в бронетехніці. Працює наша артилерія. Тож, просто зараз з нами на зв'язку народний депутат України Семен Семенченко, і ми сподіваємося отримати від нього коментар з приводу ситуації, що склалося. Пане Семен, вітаю вас. Добрий вечір. наскільки все таки ситуація я критична? Хочу попросити і пропонувати без паніки не гайморити. це етанімнога заложен нос. Это я немножечко в образно. В 6 утра в Логвинова выдвинулась бронегруппа противника, в составе одного танка, двух БМП и до взвода пехоты. Наши мудрейшие стратеги ковырялись в насуду 12 часов дня. После 12, когда противник уже укрепился, когда установил птуры, то бишь противотанковые управляемые ракеты. К нему подошли дополнительные резервы в виде еще нескольких танков. Начали штурмовать эту Логвиново. В штурме участвовала небольшая группа посвященная батальона Донбасс и ВСУ. В настоящий момент э, трасса она под угрозой находится. То, э, чтобы вы меня поняли, я не могу говорить в эфире некоторых вещей. Значит, э, войска наши отошли на исходные позиции. В случае принятия энергичных мер всякая угроза трассе будет очень быстро ликвидирована. Это если эти энергичные меры будут приняты. Я, в свою очередь, ускоряю отправку дополнительных частей батальона Донбасс в тот район, но основная ударная сила это, конечно, бронетехника. Поэтому ситуация сложная, ситуацию проспали, но все поправимо, силы и средств достаточно. Теперь дело за Генштабом. Пане Семен, в своем посте в фейсбуке вы напоминаете селище Лоскутовка, оно я, достаточно я, далеко я находится. Прошу прощения, я исправил Логвинову, это опечатка, у нас базировались мы раньше в Лоскутовке, поэтому автоматически набрал Логвинова.